вы уже подключились, да? Ну вот и чудненько. Так вот, у меня сегодня необычный, так сказать, гость, профессор Воробей. Соловей. Извините, я в сортах птиц не разбираюсь. Да, профессор Соловей. Сразу попрошу не путать с Соловьевым. Ой, Соловей... А, нет, я сейчас все правильно сказал. Да, Валерий Дмитриевич, вы стали довольно-таки известны благодаря утверждениям, что Путин давно уже лежит в холодильнике, а Россией, так сказать, правит двойник. Неправильно. В каком смысле неправильно? Ну, двойник тоже уже в холодильнике, а Россией правит тройник.